Юрий – военный врач. В 2003 году его в первый раз направили в Чечню. Для того, чтобы человек остался жить, нужно вспомнить все, чему тебя учили в школе, в институте, вообще в жизни, рассуждает Юрий. Врач на войне чаще сталкивается с все-таки с такими травмами, с такими ситуациями, когда необходимо оказать неотложную помощь человеку и приходится бороться за то, чтобы он остался живой. И чаще всего это все-таки молодые люди, у которых еще все впереди, и которых ждут дома родственники. И в принципе ты себя чувствуешь в ответе перед этими родственниками. Сегодня Юрий вспоминает, что было страшно только в первую ночь, а потом уже привык. Фотографий с командировок не так много, не принято там фотографироваться. Отвечая на вопрос о нравственном выборе врача, говорит просто, обязан оказать помощь всем. Как врач я не могу Делить людей на врагов, недругов, друзей и обязан оказать помощь. А что с ним будет дальше, это уже не решать. Помощь окажу в любой ситуации. В эти августовские дни Юрий работает в приемной комиссии Суворовского училища МВД России. Отбирают курсантов для прохождения военной службы. Несмотря на то, что майор Юрий Нагаев получает юридическое образование, карьеру военного врача он не собирается оставлять. И на предложение вновь поехать в горячие точки обязательно будет соглашаться. Анастасия Удовиченко, Дарья Лебедева, Максим Удальцов. Время новостей.